Привет, друзья! У меня на столе находится уникальный дозиметрический прибор, о котором до сегодняшнего дня не было совершенно никаких сведений, хотя выглядит он довольно знакомо. Те, кто наблюдает за моим каналом, возможно, вспомнят обзор прибора DP21B. И перед нами не что иное, как измерительный пульт из комплекта индивидуального дозиметрического контроля. Вот только в отличие от DP21 он был произведен не в Советском Союзе, а в ГДР в 1954 году. И как вы уже догадались из названия видео, это еще один продукт немецкого завода EFM, того самого, который выпускал одноименный рентгенметр, аналог советского DP1A. Все упомянутые приборы уже побывали на моем канале, поэтому для полного погружения в атмосферу военной дозиметрии обязательно посмотрите эти обзоры. И снова мы не знаем истинного названия прибора. На корпусе присутствует эмблема завода, год выпуска и серийный номер. Однако наименование всего комплекта пока остается неизвестным. Поэтому в этом видео для простоты я также буду называть его EFM, но в конце мы обязательно попробуем выяснить эту информацию. Вкратце напомню, что комплект дозиметрического контроля состоит из измерительного пульта и набора из 200 накопительных дозиметров DS50, представляющих собой компактные ионизационные камеры с питанием от конденсатора. Пульт предназначен для зарядки индивидуальных дозиметров и считывания с них показаний накопленной дозы. Это была одна из самых ранних разработок такого рода, поэтому габариты пульта внушительные, а работа с ним сравнительно сложна. Но давайте все же рассмотрим мое приобретение. Не сомневаюсь, вас уже напугал печальный вид прибора. Не буду возражать, проблем у него немало. Пульт EFM извне выглядит довольно страшно. Хотя на самом деле большинство пятен, что вы видите, это не ржавчина, а всего лишь древняя консервационная смазка. Я пока никак не трогал прибор, за исключением того, что очистил измерительную головку, потому что снимал ее для проверки работоспособности. Кстати, головка оказалась почти исправной, хотя поначалу она показывала обрыв цепи, но я ее разобрал, пошевелил механизмы и обрыв исчез сам собой. Внутри, на удивление, все детали в прекрасном состоянии, никаких окислов и в помине нет. Шкала выглядит превосходно. Обратите внимание, что красная краска сохранила свой цвет, а зеленая риска в конце шкалы также отлично себя чувствует. Довольно интересно сделана крышка. Здесь стекло дополнительно прижимается подпружиненным стальным кольцом. К сожалению, пульту недостает множество деталей. Отсутствуют различные винты, а также гнездо для зарядки дозиметров. При этом сохранившиеся винты выглядят очень хорошо, они имеют хромированное покрытие. Переключатели не закисшие, регуляторы вращаются свободно. Но самая большая проблема этого пульта – отсутствующий электрометрический блок, который включает в себя герметичную камеру с лампой 1E1P, конденсаторы, переключатель диапазонов и гнездо для дозиметров. Перейдем к внутренностям EFM. И здесь нас поджидает крайне неприятный сюрприз – потекшие батареи. Ржавчины настолько много, что она буквально осыпается горстями. Стоит лишь слегка поддеть ее отверткой, и она отваливается крупными кусками. Это серьезная проблема, элементы шасси сильно повреждены. Помимо ржавчины, большая часть металла покрыта характерными белыми оксидами. Разумеется, весь крепеж закис. В задней части отсутствует крышка батарейного отсека. Вот здесь в нижнем углу кусок стенки отломан, поэтому его подперли куском картона. Маленькие батарейки датированы 1968 годом. Надеюсь, хотя бы контакты в порядке и не сломаны. Резьбовые шпильки батарейного отсека погнуты. Сняв крышку, мы обнаруживаем еще 5 батарей. Одна из них 1,5-вольтовая, и похоже, что именно она причинила наибольший ущерб. И рядом с ней расположены 4 последовательно соединенные 80-вольтовые галетные батареи. Напряжение этой сборки 320 вольт. Интересно, что сбоку батарейного отсека
предусмотрено специальное отверстие, чтобы можно было легко вытолкнуть батарею вверх, чем я и воспользуюсь. Внутри мы ожидаемо видим огромное количество ржавчины. Вот здесь располагался герметичный блок, сейчас его нет. Однако приятно удивляет тот факт, что провода, ведущие к нему, не обрезаны, а аккуратно отпаяны. В отличие от советского ДП-21, у ЕФМа вся проводка разноцветная, что заметно упрощает ремонт. Отсутствие блока сначала меня сильно расстроило. Я подумал, ну ладно, куплю ЕФМ, отсниму материал, уже хорошо, будет хоть какая-то информация. Но затем у меня появились мысли о реставрации прибора. Для этого обязательно понадобится донор. И поэтому я удачно приобрел ДП-21Б, который также пострадал от вандализма и уже точно никогда не будет работать. Зато с него можно снять все необходимые детали для реанимации ЕФМа. Правда, вот состояние у донора в реальности оказалось значительно лучше, чем было на фото. И раскурочивать мне его жаль. Внутри он вообще в идеале, но других вариантов нет. А вообще ЕФМ это немецкий вариант ДП-21А, а отличие версии А от Б сводится лишь к батареям питания при полностью идентичной схеме. И теперь мой план состоит из нескольких шагов. В первую очередь нужно привести пульт в нормальное внешнее состояние. Это значит, его необходимо почистить, вернуть на место отсутствующие детали и отреставрировать корпус в нужных местах. Затем я хочу попытаться по минимуму починить электрическую часть. По минимуму это значит, что на пульте можно будет выставить напряжение накала лампы. Это самая простая электрическая цепь из нескольких резисторов, поэтому не должно возникнуть сложностей с ее работой. Если это получится, то следующим шагом будет настройка всех остальных напряжений. Ну и, конечно же, мне бы хотелось замахнуться на полное восстановление функциональности. Теоретически это возможно, а вот как получится на практике, покажет время. Из хорошего у меня есть донор, есть подробная документация об устройстве пульта и есть его схемы. Чем закончится видео, я пока не представляю, но даже если и не удастся запустить ЕФМ полностью, то заранее простите, я сделаю все, что в моих силах. Для начала попробую заняться очисткой корпуса. Судя по первым результатам, все отмывается довольно хорошо. Так что продолжу работу уже вне кадра, а затем покажу итоговый результат. Ну вот, друзья, подавляющее большинство загрязнений очистилось, однако какие-то темные пятна все же остались. Вот здесь, например, заметны следы от резины ящика, в котором прибор хранился. К сожалению, у регулятора анодного напряжения обнаружилась поврежденная надпись. Помимо чистки, я слегка обновил гравировку элементов там, где это было возможно. Кое-где есть царапины и сколы, но их можно будет потом подкрасить. Ну, идеальное состояние и не ожидалось, все-таки ЕФМу уже 70 лет. Хотя, если честно, я рассчитывал, что он сохранился в лучшем виде. Ну да ладно, и так неплохо. С лицевой панелью я более-менее разобрался, остался сам корпус. Он, в отличие от панели, не алюминиевый, а стальной, и внутри также сильно пострадал от протекших батарей. Это все надо будет зачищать и красить. Но самое сложное – это шасси. Отделить от лицевой панели я его не могу, потому что мне не удалось снять две крутилки. Но помимо них не выкручиваются несколько винтов, так что придется работать с тем, что есть. Я посмотрел, как крепится батарейный отсек, и вроде бы он держится на 4 винтах. Если мне удастся его снять, то это значительно упростит мою работу. Буду пробовать. Там есть еще и другие винты, на которых держится отсек для маленьких батареек и колодка для подключения больших батарей. Все винты, конечно же, закисшие, так что я залью их ВДшкой и буду ждать, когда они открутятся. Все это займет время, и большинство операций мне придется делать за кадром. Я оказался прав, кожух держался на 4 винтах.
Их мне удалось выкрутить с помощью разного инструмента. Отсек для батареек и колодка были прикручены еще 4 винтами. После того, как я все отвинтил, батарейный отсек удалось разобрать. Теперь осталось придумать, как почистить эту красоту. Наверное, тут потребуется пескоструйный аппарат, которого у меня нет, но я что-нибудь придумаю. Итак, прошло достаточно много времени. Поскольку основное шасси оказалось совершенно неразборным, то я решил почистить его самостоятельно. Сначала удалял ржавчину коралловым диском, затем использовал наждачную бумагу и различные зачистные насадки. Это значительно помогло, однако часть коррозии все же осталась. Ее я несколько раз обрабатывал преобразователем ржавчины, после чего снова неоднократно проводил механическую очистку. И в результате масштаб бедствия существенно сократился. Ржавчины практически не осталось. Шасси на заводе было изготовлено просто из оцинкованной стали, но потом его кое-где подкрашивали серебряной краской. Видимо, батареи протекали неоднократно. В моем случае есть только одна возможность немного отреставрировать шасси. Это слегка зашпатлевать и также покрасить его серебристой эмалью. К сожалению, с кожухом батарейного отсека ситуация оказалась гораздо хуже. Я отдал его на пескоструйную обработку, однако выяснилось, что коррозия была настолько сильной, что насквозь проела деталь во многих местах. К большому сожалению, восстановлению отсек не подлежит, поэтому его придется изготавливать заново. Я разработал модели всех необходимых деталей, далее их предстоит отправить на лазерную резку и гибку, а затем выполнить сварку и оцинковку. Чем все это закончится, пока сказать сложно, но надеюсь на успех. К сожалению, реставрация из-за этого сильно затягивается и очень существенно дорожает. Тем временем я привел в порядок сам батарейный отсек. В первую очередь очистил его, удалил поджимающие пружины, снял с них весь налет и заново покрыл никелем. Приклеил отломанный фрагмент корпуса, почистил контакты и заменил некоторые сгнившие клеммы. Крышка батарейного отсека отсутствовала, поэтому я приобрел Гетинакс, выгравировал надпись, заполнил ее краской и подобрал подходящие барашки. В результате деталь получилась полностью идентичной оригиналу, и я ею очень доволен. В настоящее время такие батарейки выпускает всего один производитель. Цена у них запредельная, однако качество отвратительное. Ранее я покупал одну такую батарею, и она разрядилась сама по себе всего за пару лет, даже без эксплуатации. Поэтому я планирую запитать прибор от аккумуляторов 18650. Удобно, что по напряжению один такой аккумулятор полностью соответствует 3 батарейкам. Вместо одной оставшейся я использую обычную 2А. В батарейные отсеки идеально подходят держатели под 18650, и, возможно, я ими воспользуюсь. Но это позже, когда я смогу собрать шасси. А пока по мелочи я привожу в порядок и остальные элементы. Где возможно, я снимаю ржавые гайки, винты, очищаю крепеж от коррозии, затем покрываю его никелем. Конечно, все детали так не восстановить, но хотя бы где-то глазу будет приятнее. Итак, шасси я наконец выровнял и покрасил без разборки, там, где это было возможно. Решение, безусловно, не идеальное и в какой-то степени даже колхозное, однако, повторю еще раз, в данной ситуации других вариантов у меня не было. Во-первых, до меня это шасси и так уже красили. Во-вторых, многие винты закисли намертво, и открутить их невозможно. В-третьих, для полной разборки шасси пришлось бы отпаивать провода, а этого я делать категорически не хочу, поскольку существует высокий риск не собрать все обратно. Так что хуже я точно не сделал, а внешний вид по-любому улучшился. Ну и наконец-то из прибора больше не сыпется ржавчина. Кроме того, я подкрасил дефекты на лицевой панели с помощью тонкой кисти. Это одна из моих самых любимых операций в процессе реставрации. Также я восстановил поврежденную надпись у регулятора анодного напряжения. На этом работу с лицевой панелью считаю завершенной. На ней все еще остались мелкие недочеты, а также заметные темные пятна.
Однако устранять их я не планирую. Прибор все-таки имеет солидный возраст и не должен выглядеть как новый. Теперь нужно решить, что делать с кожухом. Снаружи он находится в относительно неплохом состоянии. Проблемы есть сверху, здесь краска выцвела какими-то пятнами. Кроме того, по бокам много сколов, и кожух уже ранее подкрашивали. С этим я делать ничего не буду, пусть останется как есть сейчас. А вот изнутри протекшие батареи серьезно повредили днище. Пострадала не только нижняя часть кожуха, но и салазки, а также элементы их крепления. Всю ржавчину придется удалить, после чего я полностью перекрашу днище. К сожалению, сохранить маркировку с серийным номером прибора не получится, однако я заранее сделал точный трафарет и впоследствии восстановлю эту надпись. Крепеж по возможности постараюсь сохранить. Сначала я обработал гайки ВД-40, после чего попытался открутить их с помощью ключа и отвертки. К сожалению, таким способом удалось снять всего 7 винтов. Все остальные пришлось сначала стачивать напильником, а затем высверливать. Тем не менее, в итоге мне удалось без особых проблем демонтировать все ножки прибора. После этого я соскоблил напильником рыхлую ржавчину и обнаружил, что ее оказалось значительно меньше, чем я ожидал. Ну а дальше все по обычной методике. Я счищал коррозию коралловыми кругами, болгаркой, шлифмашинкой и другими инструментами. К счастью, ржавчина оказалась неглубокой. После очистки я нанес шпатлевку и затем все зашлифовал. Далее последовала грунтовка и, наконец, окраска эмалью подходящего цвета. Правда, я не смог точно подобрать цвет, да и текстура поверхности после валика не гладкая. Но все равно в итоге получилось гораздо лучше, чем было до моего вмешательства. Тем более, что эти части корпуса все равно не на виду. Пока у меня нет батарейного кожуха, но я хочу наконец заняться исследованием электрической части. К герметичной камере подходят 9 проводов. Они имеют соответствующую нумерацию. Сейчас моя задача разобраться, где какой провод. У меня есть схема, и благодаря ей я надеюсь без особого труда определить, где что. С первым проводом все очень просто. Он идет к переключателю контроль нуля работа. Это средний вывод. Ну а остальные 8 нужно будет проследить по цвету и с использованием мультиметра. Например, вывод номер 5 идет от реостата накала. И вот он. Помечаем этикеткой. Второй провод от накала лампы — это вывод номер 7. Должен идти от переключателя работ. И вот этот провод. Ну и так далее. И вот в итоге я без каких-то сложностей идентифицировал все провода. И когда все будет готово, подсоединю их к блоку. Я отпаял и демонтировал электрометрический блок с донора. По своим размерам он в точности подходит к EFM. Также я снял гнездо для зарядки дозиметров. Внутри герметичной камеры предстоит очистить все контакты от сульфида серебра, которого здесь накопилось немало. Кроме того, потребуется изготовить новый резиновый колпачок для кнопки сброса, поскольку старый пришел в негодность. Наконец, гнезда для дозиметров у советского прибора покрыты желтым кадмием, в то время как у немецкого используется никель. Поэтому я удалю кадмиевое покрытие и нанесу никелевое. И, кстати, цепочку тоже придется заменить, потому что EFM она совсем другая. Итак, прошло несколько дней, и за это время появились определенные изменения. Я установил электрометрический блок в пульт EFM и припаял все провода к соответствующим выводам. Также было установлено гнездо для зарядки дозиметров. Покрыл никелем все нужные детали, заменил цепочки, напечатал резиновую кнопку на принтере, а также изготовил ручку переключателя диапазонов в стиле EFM. Она тоже выполнена методом 3D-печати, а внутри используется втулка от ненужной ручки. В результате деталь выглядит вполне аутентично. Давайте попробуем перейти к следующему этапу – настройки напряжения накала. Это очень простая электрическая цепь, но я все равно ее предварительно проверил. И не зря. Оказалось, что реостат накала неисправен, он не пропускает ток. Пришлось его открутить, снять и разобрать.
Внутри я обнаружил сильные окислы на металлических деталях и пришлось их зачистить, после чего реостат вновь заработал. Теперь я подключу 1,5-вольтовую батарейку к соответствующему разъему. Микроамперметр я временно установил на место, и можно включать прибор. Но перед этим необходимо подсоединить вольтметр плюсом к выводу номер 5, а минусом к массе. После этого можно включать прибор в режиме настройки напряжения накала. И вот ток пошел по цепи, стрелка переместилась вправо. А это говорит о том, что цепь накала исправна. Следующий шаг – это настройка. Поворачивая регулятор накала, необходимо установить на вольтметре напряжение ровно 1 вольт. Готово. При этом можно заметить, что положение стрелки не совпадает с отметкой у накала на шкале, но это не проблема. Для подстройки положения стрелки служит потенциометр подгонки шкалы, и регулятор номер 6 отвечает именно за отклонение указателя при настройке накала. Сейчас я с помощью отвертки отрегулирую это смещение. Ну вот, теперь все соответствует. На вольтметре 1 вольт, на шкале стрелка на метке у накала. В итоге цепь накала полностью отрегулирована. По точно такому же принципу позже я буду настраивать и остальные цепи питания. Почти наверняка там обнаружатся какие-то неисправности, и пока я еще не знаю, что ждет меня впереди. Но как видите, прибор уже ожил, хотя было совершенно невозможно представить, что спустя 65 лет по его проводам и деталям вновь потечет ток. Наконец-то эпопея с изготовлением батарейного отсека вроде бы подошла к концу. Времени ушел целый месяц. Оказалось, что гибка металла – это не столько про точность, сколько про удачу. В результате у меня появилось сразу 3 комплекта деталей, из которых я кое-как смог собрать более-менее подходящую комбинацию. Затем мой друг товарищ Свердлов сварил элементы в единый блок. После этого я зачистил сварочные швы, зашкурил поверхности и отдал конструкцию на оцинковку. И вот, наконец, работа закончена. Но, к сожалению, на каждом этапе изготовления возникали какие-то неучтенные или незамеченные нюансы. Поэтому итоговый результат оказался далеко не идеальным. Однако, если вспомнить, с чего начиналось, то получившийся блок меня очень даже радует. Во второй раз все вышло бы гораздо лучше. Но, как говорится, опыт – сын ошибок трудных. А сейчас я смогу наконец-то полностью собрать шасси и установить батареи на свои места. Вот такая красота у меня получилась. Аккумуляторы 18650 замечательно разместились в батарейном отсеке. Я напечатал для них небольшие адаптеры, а внутри пропустил никелевую ленту. Оставшуюся 1,5-вольтовую батарейку заменил на обычную 2А, а проводки от ее держателя прикрутил к нужным контактам. И теперь можно даже установить крышку батарейного отсека. К сожалению, мои старые 100-вольтовые батарейки, которые я делал несколько лет назад, уже практически вышли из строя. Поэтому мне в очередной раз пришлось конструировать новую 300-вольтовую батарею. Но как бы то ни было, теперь все необходимые для питания EFM батареи есть. За кадром я настроил рабочие параметры прибора. Это напряжение накала, анода, смещение и зарядное напряжение. В каждой цепи были какие-то проблемы, где клемма сгнила, где контакт был плохой, а где-то и резистор неисправный. И вот, наконец, настал тот момент, когда мы с вами можем включить прибор и проверить, как он работает. Краткий алгоритм работы с измерительным пультом написан на табличке сверху, и вы можете с ним ознакомиться. А мы сейчас осуществим его на практике. Сразу оговорюсь, не обращайте внимания, если стрелка где-то будет показывать не совсем точно. Во-первых, это аналоговый прибор, и его работа сильно зависит от состояния контакта в цепях, а также от других внешних факторов. Во-вторых, прибору все-таки более 70 лет, и он может работать не идеально.
Сначала нужно перевести тумблер в положение контроль нуля. Включаем прибор в режиме установки напряжения накала. Устанавливаем. Далее переходим к настройке анодного напряжения. Также регулируем. Затем напряжение смещения. Устанавливаем стрелку пометки. Следующий шаг – напряжение заряда. Все по той же схеме. Все необходимые напряжения выставлены, переходим в режим работа. Нажимаем кнопку «Сброс». Регулятором установка нуля совмещаем стрелку с нулевым положением шкалы. Переключаем тумблер в положение работа и снова нажимаем «Сброс». Затем регулятором установка шкалы совмещаем стрелку с зеленой меткой в конце шкалы. Теперь пульт полностью готов к зарядке дозиметров и измерению накопленной дозы. Давайте зарядим пару дозиметров и затем измерим накопленную дозу. Для этого переводим главный переключатель в режим зарядное напряжение и выполняем заряд. Процесс занимает буквально пару секунд. Теперь измерим накопленную дозу. Переключаемся в режим работа и нажимаем «Сброс». Вставляем дозиметр в измерительное гнездо и прибор показывает нулевую дозу. Повторяем с другим дозиметром. Результат тот же самый. Все правильно, никакого облучения эти дозиметры не получали, то есть прибор работает исправно. А вот третий дозиметр имеет некоторую накопленную дозу. Вставляем его в измерительный пульт, и стрелка показывает дозу примерно в 2 рентгена. Честно говоря, еще 2 месяца назад я и не мечтал о таком результате. У меня были большие сомнения, что когда-то прибор заработает на 100%. Но EFM взял и превзошел все мои ожидания. Конечно, мне во многом повезло. У меня оказалось абсолютно все необходимое для ремонта. Поэтому, если вы еще не поставили лайк этому видео, обязательно поставьте, а я продолжу дальше. Напомню, что у измерительного пульта есть режим проверки корректности его работы, который позволяет оценить исправность без необходимости облучения дозиметров радиацией. Этот режим включается тумблером «Проверка». Суть методики заключается в том, что в этом режиме мы можем заряжать дозиметры не 20 вольтами, как требуется по норме, а произвольной величиной. При этом уменьшение напряжения на каждые 3,3 вольта соответствует дозе в 1 рентген. К примеру, если мы понизим напряжение на 6,6 вольта от номинального, то при измерении заряженного дозиметра прибор покажет дозу в 2 рентгена, ну и так далее. Обычно за контрольную точку берут 3 рентгена, поэтому понизим зарядное напряжение на 10 вольт. И теперь по уже известной нам методике проверим накопленную дозу. Прибор показывает 3 рентгена, а это значит, что он функционирует правильно. Давайте, наконец, внимательно рассмотрим компоненты, из которых собран EFM. Практически все они немецкого производства. Резисторы разноцветные, как и советские. При этом на большинстве номинал четко указан на верхней части корпуса, что очень удобно. Потенциометр находится в отличном состоянии и вращается очень плавно. Я разобрал один из них для профилактической чистки, но выяснилось, что внутри нет и не может быть никаких окислов. Конструкция переменного резистора принципиально отличается от советских. В качестве бегунка используется подпружиненный графитовый стержень, который, во-первых, совершенно не подвержен окислению, а во-вторых, не царапает поверхность резистивной дорожки. При этом реостат в приборе почему-то советского производства. Неизвестно, был ли он установлен изначально, однако немецкий аналог имеет иной внешний вид. Сильно отличается и галетный переключатель. У него всего 3 пластины, тогда как у советских версий их было 4 или 5, в зависимости от модификации прибора DP21. Однако на каждой пластине здесь, соответственно, вдвое больше контактов. И, как выяснилось, немного отличается схема коммуникаций. Работает переключатель заметно мягче отечественного. Микроамперметр также сильно отличается от М24. Он круглый, что выглядит довольно непривычно. Материалы исполнения очень качественные.
Никаких следов окислов внутри я не обнаружил. Головка рассчитана на ток 100 микроампер. При этом стоит отметить, что корпус ЕФМа изначально имеет подготовленные отверстия и винты под крепление советского М24. К сожалению, о деталях электрометрического блока можно лишь строить предположения. Достоверно известно только одно: в приборе использовалась вакуумная лампа 1И1П производства СССР. А вот какие именно конденсаторы там применялись, мы уже не узнаем. Однако гнезда для дозиметров, как я предполагаю, вполне могли быть отечественными. Обратите внимание, что у кнопки сброса изолятор выполнен из искусственного янтаря. Батареи в ЕФМе также советского производства. Кстати, вот они, я их почистил, и теперь источники питания выглядят вполне достойно. Это 1,5-вольтовый гальванический элемент 165У, габариты 130 на 55 на 55 мм. Масса 570 грамм. Изготовлен в июне 1969 года. Производство ВСЭ, ВОСТ СИП элемент. Начальное напряжение 1,66 вольта. Емкость целых 30 ампер-часов. Также в комплекте имеются 4 галетные 80-вольтовые батареи. Их габариты 145 на 70 на 25 мм. Масса 310 грамм. Напряжение на них в настоящее время полностью отсутствует. Изготовлены они в июне 1969 года. Таким образом, можно предположить, что последний раз прибор эксплуатировался примерно в 1970 году. Чуть не забыл упомянуть, что для установки батареи вовсе не требуется разбирать весь корпус. Доступ к отсеку питания предусмотрен с помощью откидывающейся дверцы. На ее внутренней стороне размещена схема подключения батарей. Ну что же, друзья, пришло время разобраться с исторической составляющей этого прибора и выяснить его настоящее имя. В свое время был выпущен советский плакат с изображением измерительного пульта, который во многом напоминает наш ЕФМ, хотя и не является его точной копией. Судя по шильдику, это прибор производства московского завода номер 696. Установленный микроамперметр советский, типа М24. Все остальное выглядит очень похоже, однако сам плакат не дает однозначного ответа на вопрос, что именно за прибор перед нами. Поэтому продолжим исследование и обратимся к рассекреченным материалам ЦРУ, касающимся завода ЕФМ. В документе от 23 сентября 1954 года впервые упоминается, что завод ЕФМ получил задание от СССР на производство двух приборов для измерения радиации. Проект был строго засекречен, поэтому сведения крайне ограничены. Однако именно здесь впервые появляется кодовое название приборов МО и КЛ. Также в документе говорится об ионизационных камерах в форм-факторе карандаша, относящихся к прибору МО. В следующем файле, датированном 27 сентября 1954 года, приводятся дополнительные подробности об этих ионизационных камерах. Советский инженер привез образец такого карандаша специалистам ЕФМ, чтобы те могли наладить их копирование. Здесь же впервые появляется кодовое обозначение ионизационной камеры МО1С1. Этот момент важно запомнить. Далее следует документ от 21 февраля 1955 года. В нем указано, что дозиметры МО2 в количестве 500 штук производятся по субконтракту заводом ФЭП Геретебау. Производство ожидает поставки компонентов с немецких предприятий, а также сухих батарей ламп 1И1П из Советского Союза. Приборы КЛ в это время уже запущены в производство непосредственно на заводе ЕФМ и должны быть готовы к концу января 1955 года в количестве 100 экземпляров. Документ от 1 марта 1956 года сообщает, что к этому моменту уже 800 приборов МО и 1000 приборов КЛ готовы к отправке в СССР. Здесь появляются более подробные сведения. Комплект МО состоит из измерительного пульта и большого количества ионизационных камер. Оборудование позволяет регистрировать дозу до 50 рентген и способно подзаряжать камеры без привязки к электросети или внешним источникам питания. Наконец, существует довольно поздний документ от 20 июня 1962 года
о дозиметрических приборах СССР, в котором приведено изображение комплекта ДП-21Б. На ящике при этом отчетливо виден идентификатор МО-2. Таким образом, становится очевидно, что прибор, находящийся перед нами, носил кодовое обозначение МО, хотя это название нигде напрямую не указано на корпусе. К сожалению, документы ЦРУ не дают ясного ответа, почему в одних случаях используется обозначение МО, а в других МО-2. У меня была гипотеза, что индекс зависел от завода-изготовителя, однако она, по всей видимости, не подтверждается. Версия о том, что МО является копией ДП-21А, а МО-2 ДП-21Б, также не согласуется с хронологией, поэтому часть этой истории все же остается нераскрытой. К слову, если обратиться к спецификации деталей комплекта ДП-21А, можно обнаружить несколько характерных позиций, обозначения которых начинаются с букв МО. Особого внимания заслуживает наименование ионизационной камеры МО1С1. Это именно то обозначение, которое фигурировало в одном из рассмотренных нами документов ЦРУ. Ну и наконец, теперь мы точно знаем, что рентгенметр производства ЕФМ выпускался под кодовым названием КЛ. Хотя КЛ-2 до того момента уже производился в СССР, и, кстати, его обзор у меня тоже был. Вот какая удивительная судьба оказалась у этого измерительного пульта производства ЕФМ. Более полувека он пролежал где-то разломанным и забытым, а сегодня снова полностью готов к работе. И особенно приятно, что удалось не просто восстановить функциональность прибора, но и узнать его настоящее имя. Реставрация растянулась у меня на срок более 2 месяцев. За кадром я проделал огромное количество мелких операций. Что-то удалось не очень, например, я так и не сумел полностью избавиться от ржавчины. Но главное, что измерительный пульт теперь выглядит более чем достойно и, что особенно важно, находится в полностью исправном состоянии. Ну а я получил огромное удовольствие от работы. Надеюсь, вам тоже все понравилось. Обязательно поставьте лайк под видео, а главное напишите комментарий и поделитесь своими эмоциями об этом приборе. Спасибо за просмотр и до новых встреч!